Так, всем доброго время суток, кто когда спит, не спит. Рассмотрим сейчас, вот у меня болгарочка ДВТ ВС-10 125Т. Что-то с ней не в порядке, с якорем стало, что-то она искрит. Сейчас мы ее разберем, посмотрим, что с ней случилось. Она служила верой и правдой года 3. И вот сейчас что-то, какой-то непорядок вылез. Что-то мне не нравится ее звук. Сейчас разберем, посмотрим. Сейчас открутим редуктор. Редуктор крепит 4 винтика у нас. Сейчас мы откручиваем и посмотрим, что у нас тут случилось. Вообще ДВТ болгарка отработала хорошо. Резали и кирпич резали, и металл резали разными кругами, и по металлу, и алмазным кругом, и пыль. Работала хорошо. Так, это мы снимаем. Опа. Так, ага. Так, что мы сразу видим? Сразу видим брачок. Китайцы нам подсунули, хоть она и австрийская или немецкая написана, но брачок. Видно, что на амортизационном кольце какой-то непонятный брак. Ну, это ерунда. Так, ну что тут видно? У нас видно, что, скорее всего, вот подгоревшее место, вот искрила где-то обмотка. Потому что звук такой, как хлопающий был, как будто искра проскакивала. То есть придется, скорее всего, менять якорь, потому что я включал раза 3 и побоялся дальше больше включать, потому что она, чтобы не загорелась в руках. Обмоточка не очень. Придется вытаскивать якорь. Так, это мы отставляем в сторону. Будем разбирать якорь. Чтобы снять якорь, нам нужно что? Снять редуктор. Там, где у нас конические шестереночки крепится редуктор. Мы сняли редуктор. Крышка редуктора еще 4 винтиками крепится. Откручиваем их. Винтики откручиваются так, с усилием. Видимо, китайцы не пожалели усилий, закрутили хорошенько. Так. Так, откручиваем. Опа. Значит, так, надо будет посмотреть еще подшипнички, потому что 3 года работы могли отозваться на них негативно. Надо будет посмотреть люфт, как можно менять, не менять. Колечко амортизационное, как вы видели, менять придется, потому что оно уже такое подгулявшее, не годится. Так, смотрим. Ну, что сказать. Смазки, конечно, не пожалели. Я когда купил, смазку не заглядывал. Тут так. Ну, более-менее, ну, можно добавить было бы. Так, дальше. Дальше надо открутить гаечку. Гайка, он, если видите, значит, крепит шестереночку, чтобы вытащить якорь. Откручиваем. Опа. Так, аккуратненько. Так, откручиваем. Единственное, что неудобно, здесь вот я подобные болгарки разбирал, неудобно вытаскивать, мало места для разборки. Оп, есть. Так, вытаскиваем шестереночку и болтик, гаечку вытаскиваем. Так, откладываем в стороночку, чтобы не потерять. Так, надо еще вдобавок осмотреть шестереночки. Ну, вроде как зубья нормальные. Вроде износа особо нету. Можно
оставить еще эти шестерни. Мы их оставляем, откладываем в стороночку. Тут дальше что? Тут, значит, смотрим подшипник. Задний подшипник, который на якоре. Ну так, люфток есть. Ну, можно было бы и поменять. Передний подшипник попытаемся открутить. Если не открутится, ну, можем оставить старый. Сейчас посмотрим, как он люфтит, не люфтит. Такс. Ого, тут у нас... Так, ладно. Пробуем тогда по-другому. Попробуем люфт подшипника так. Ну, в принципе, можно будет оставить подшипник. Посадка хорошая на старый якорь. Ну, может, когда мы закажем новый, то тогда придется поменять. То уже будет видно, как будет садиться новый якорь в старый подшипник. Ну, а так, видели, что подгорела обмотка. Так что будем заказывать, наверное, новый якорь. На этом все. Ждите следующего выпуска видео. Закажу якорь и потом отсниму через некоторое время еще видео. Будем собирать болгарку. Покажу, как ее собрать. Всем хорошего, подписывайтесь на канал.